вот и 3 часа. Сейчас разогреем кофеек. Он греется. И вон наш завтрак. Сейчас похаваем. Чуток поспали. Ой. У нас там сальце, лучок, колбаска, хлебушек. Кружка моя. Это убивашка наша. Комаров просто тьма, блядь. Просто тьма. Блядь, на свет вообще. У меня на голове фонарь еще. Они, блядь, за мной летают. Заебали уже. Побольше дым сейчас делать надо. Пристуем, блядь. Сыпануть. Короче, вот так прошло мое время. До утра. И сейчас пойдем пробовать опять ловить этих ебучих карасей. Неужели я ничего не поймаю? Тьма стоит. Просто кромешная. Вообще ничего не видать. Ни, блядь, ни одной звездочки. Вообще нихуя ничего нет. Что за погода, блядь? Ни луны, ни звезды. Вообще ничего. Просто. Как глаза закрываешь. То же самое. Так, пора принять кофе. Глаза не открываются.